Глава Башкортостана Ради Хабиров в Уфе, в музее полярников имени Валериана Альбанова. Там второе заседание Попечительского совета по геопаркам республики. Попечительский совет по вопросам сохранения и развития геопарка в Башкортостане основали год назад, в 2020-м. Тогда же и состоялось первое его заседание. За это время геопарк Янгантау вошел в глобальную сеть геопарков ЮНЕСКО, а теперь и второй геопарк Башкортостана – Таратау – претендует на включение в него. Это Таратау, да? Это Таратау. Здравствуйте. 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 Здесь у нас на осенних каникулах дети ходили, но, конечно, из-за пандемии и ограничений из-за дистанта тоже некоторые экскурсии были. Поменьше, наверное, да, сейчас? Да, поменьше. По Пушкинской карте ожидаем большего, конечно. Вот. Ну сейчас пандемия, сейчас это из-за этого. Научные сотрудники занимаются и научной деятельностью, сбором экспонатов, делаем макеты. Вот что-то появляется, да, потихонечку? Появляется. Наш заведующий Тимур Ильгизович съездил на заседание членов Ассоциации полярников Мурманской области, вступили в членство. Сейчас продолжают работу в этом духе, планируют профориентационную школу. Здравствуйте. Здравствуйте. На конец ноября. Это два капитана, да? Да, это экран. Кинофильмы тоже просматривают, встречаются с путешественниками. Актера пригласить надо как-нибудь. Обязательно, вот может быть на следующий год. На следующий год юбилейный. Вести с ним диалог уже сейчас. Обязательно начнем. Здравствуйте. Садитесь, пожалуйста. Здравствуйте. Доброе утро, уважаемые коллеги. Мы сегодня решили провести второе заседание Попечительского совета по геопаркам. Что предлагаю обсудить? Прежде всего, наверное, результаты работы за текущий год. Обозначим ключевые направления дальнейшего развития. И, конечно, заслушаем предложения наших коллег по продвижению геопарков Республики Башкортостан. Перед началом нашей работы и перехода к повестке я предлагаю заслушать приветствие посла по особым поручениям Министерства иностранных дел России, ответ секретаря комиссии Российской Федерации по делам ЮНЕСКО Орджоникидзе Григория Эдуардовича. Пожалуйста. Добрый день, уважаемый Ради Фаритович, уважаемые члены Попечительского совета. Комиссию Российской Федерации по делам ЮНЕСКО связывает с Башкортостаном давние отношения, дружбы и сотрудничество. Башкортостан, который является активным участником целого ряда крупных проектов во всех областях деятельности ЮНЕСКО, вносит большой вклад в развитие образовательного, научного, культурного и духовно-нравственного потенциала России. В 2020 году Исполнительный совет организации на своей 209-й сессии утвердил решение о создании первого в Российской Федерации глобального геопарка ЮНЕСКо Янгантау. Благодаря международному статусу глобальные геопарки приобретают уникальную возможность неиндустриального развития и узнаваемость во всем мире. В этом году второй геопарк Республики Таратау вошел в число 16 приоритетных кандидатов территорий из разных стран мира, заявки которых приняты для рассмотрения Советом по глобальным геопаркам ЮНЕСКО. Я желаю дальнейших успехов в реализации намеченных целей, прежде всего крепкого здоровья. Спасибо вам за внимание. Спасибо большое. Спасибо. У нас, уважаемые коллеги, есть приветствие наших коллег, наших партнеров, руководителей зарубежных геопарков. Esteemed members of the Council, would like to welcome everyone on such an important event. We are grateful to the Bashkortostan region for its support in the Geoparks movement. The UNESCO Geoparks are the main breakthrough idea that supports sustainable development of territories. We are delighted to see the success of the Yangantau Geoparks,
we admire the work of the team, which quickly reached such heights. From our side, we are pleased to cooperate in many areas, such as climate change, geotourism, and stable development. Dear colleagues, we wish you a productive work and further success. Thank you. Спасибо большое. Спасибо. Видите, такое братство геопарков возрождается. Это очень хорошая история. Уважаемые коллеги, переходим к повестке, но перед этим я вновь хотел сказать, все-таки геопарк Янгантау явился следствием очень активной работы просто людей-энтузиастов. Это прежде всего Альфред Рашидовича и Лариса Николаевна Билан. Я что-то ее не вижу. Она здесь, наверное, да? Лариса Николаевна, вы с нами? Нет, Билан? С вами, Радик. Да, отлично. Вот, мы хотели вас вновь поприветствовать, вас поблагодарить. Вашу неуемную энергию и научное творчество хотим также, чтобы дальше двигалось вперед. И работы у нас, конечно, впереди многие. Хорошо, коллеги, тогда переходим к повестке. И давайте теперь уже прям по всем моментам. О достигнутых результатах в развитии геопарков Республики за 9 месяцев 2021 года. Муратов Рустам Хамитович, пожалуйста. Как вы уже сказали, большое внимание здесь уделяется взаимодействию с ЮНЕСКО. Здесь не буду останавливаться на всех досье, которые были у нас и по Янгантау, и по Таратау. Важным здесь направлением мы считаем создание центра компетенций по нашим геопаркам на базе БГУ. Практически все занятия, практически работы мы предполагаем выстраивать на базе санатория Янгантау и геопарка Таратау. Здесь все переговоры проведены, мы планируем сейчас просто ввиду коронавируса, здесь у нас тоже есть небольшие заминки, но все документы поданы. Мы планируем, что наша кафедра станет 3-й кафедрой ЮНЕСКО в мире, посвященной тематике геопарков. Здесь у нас проводится буквально последние 2-3 дня тоже хотели успеть, чтобы у нас был результат именно к этому попечительскому совету, но, к сожалению, есть некие заминки, но мы обязательно этот вопрос, Радик Фаридович, добьем. По результатам, которые у нас есть, у меня все, доклад окончен. Радик Фаридович, спасибо. Спасибо большое. Я все-таки хотел вернуться. По Таратау. Первое, всех хотел поблагодарить, кто принимал участие в этой работе. Все-таки мы сформировали юридический каркас, правильно я понимаю? Раз. Мы сформировали меры поддержки туристической отрасли в этих геопарках. То есть это уже есть, то есть предприниматели могут. Дальше идут два вопроса. Соответственно, первый – это бюджетное участие через бюджет реализации определенных наших проектов и привлечение, соответственно, инвестиций в этой части. Начнем с геопарка Таратау. По Таратау мы построили визит-центр, так он уже работает. Было сказано, что мы собираемся построить большой визит-центр, да? Капитальный визит-центр. А это где, там же, да, или как? Да, недалеко от капитального визит-центра. То есть в этом же месте, да? В этом же месте, да. А что там будет располагаться? Он будет многофункциональным центром для большего приема гостей. Рассчитано примерно на 200 человек. Вот так вот, да? Я хотел спросить, по Таратау у вас счетчик ведется посещения того же Таратау или как-то? Как вообще люди приходят? Нет? Каждый год проводим геомаркетинговые исследования с подсчетом туристического потока. Давайте тогда начнем с Янгантау. Арат Фаридович, пожалуйста. Мне знаете, что хочется? Что сделано, да, если что-то сделано, и что собираетесь сделать, и насколько это подтверждено денежными средствами бюджетными? Хорошо. Добрый день, уважаемый Радик Фаридович, Андрей Геннадьевич, Рустам Хамитович. Я хотел представить вам небольшой перечень тех мероприятий, которые мы проводили за этот год. В частности, это мы разрабатывали концептуальные проекты по 3 основным объектам. Можно следующий слайд. 3 основных объекта – это геологический музейный комплекс Мечетлино, это этнографический комплекс Караван-Сарай и историко-культурный комплекс Салават-Ере. То есть разработана архитектурно-планировочная концепция, музейно-выставочная концепция, музейная модель и материалы предварительных изысканий. Разработанные концепты являются базой для дальнейшего проектирования объектов. В их основе лежит стратегия развития геопарка на последующий год.
Вот геологический музейный комплекс Мечетлено начнем. Это объект довольно дорогой. Значит, Да. по нему есть у нас концепция, да? Концепция есть. Вот то, что вы мне показывали. Я ее видел, да. Эскиз, проект, все. Да, мне она понравилась. Значит, какие у нас планы по строительству вот этого объекта? Ну, полностью они планируют уже договор заключить на проектирование в январе 2022 года. В апреле-июне этот договор, проект закончить и приступить к работам. Подчеркиваю, что вы должны сделать? Вы должны сейчас подтвердить, что Мечетлено вы должны спроектировать и начать работы. Да. Понятно все? И по Салават-Йере то же самое, спроектировать и начать работы. Делаете 22-23, в 23 году вы нам сдаете объекты. По караван-сараю это интересный тоже проект, он очень амбициозный. Я думаю, что когда у нас запляшет Мечетлено и Салават-Йере и другие объекты, глядишь, кто-то и частный появится. Поэтому нам надо самим сейчас сделать какие-то базовые точки и двигаться. Тогда принимаем такое решение. Прям я прошу его оформить. Представлено как раз вот схематическое отображение находится, где вот непосредственно под циферкой 1 это не сам музей, а вот уже дальше, который располагается тропинка, это вот ландшафтный парк, который располагается на горе Биектау, и вот с посещением циферка 2 это объект мирового значения геологический разрез Мечетлено, который является претендентом на глобальный стратотип. То есть с точки зрения науки очень важный объект. Как вы знаете, сейчас санаторий Мингантау, геопарк Мингантау организован туда экскурсии, то есть турпоток довольно-таки хороший, и это является большим подспорьем для местного населения, которое уже оказывает там услуги. То есть там функционирует небольшой этноуголок, проводятся экскурсии геогидами. То есть такой очень показательный хороший объект, который уже функционирует, но, к сожалению, пока не имеет такой вот обертки. Извините, вот там просто вот это АДА, хотел вот на этом остановиться, да? А вот эта форма взята, это я смотрю так на Америку посмотрели, да? Форму-то почему так взята? Может, у нас есть оригинальные слышь? Андрей Геннадьевич, на самом деле, тут даже там за основу взято строение, которое было возведено, вот, знаете, там ферма стояла просто. Да. Вот я смотрю, что-то привязали. А саму визуализацию, да, можно? Да, покажите вот сам музей. Да, давайте следующий слайд. Вот использование только натуральных материалов, и вот уже пошла визуализация объектов. Экспозиция музея, что тут не находится. Все это просчитано нашими коллегами из музея имени Вернадского из Москвы, Казанским федеральным университетом, нашими специалистами из БГУ. Привлечены были все уровни специалистов. Вот мы сам разрез, он на улице будет, или вы его в музее, или внутри помещения останется сам разрез? Он находится на улице. А вот так он вот будет благоустроен, да? Он будет защищен от водной эрозии, от ветровой эрозии, потому что все-таки разрушения имеют место быть, а все-таки объект мирового значения, как скажем, сердце. Я просто боюсь его, пока его же там каждый приходит, камушек с собой уносит. Вот, может быть, его как-то там внутрь музея там. Нет, но тут уже она будет заведена как под общий шлагбаум, то есть он не будет находиться. Ну, то есть, чтобы его перестали там растаскивать. Да. Вот стеклом нельзя закрыть, как обычно закрывается. Стеклом закрыть, да, что-то сделать. Ну, вот общий вид он получается снизу представлен, как будет на разрез. Вот смотровые площадки, то, о чем мы говорили, это вид на реку Юрюзань, на хребет Каратау, с горы Биектау. Висячий мост, вот видовые площадки. Дальше теперь переходим к объекту Салават-Йере. Ну, это вообще, надо сказать, что это альфа и омега вообще нашей всей ментальности башкортостанской. Это родина Салават Юлаева. Благо, сейчас пришли хорошие новости, то, что чуть-чуть нам Челябинская область уступает территорию небольшую, но которая необходима именно для проектирования. На этом месте была располагалась деревня Тикеево. Площадь застройки у нас небольшая, тоже чуть менее гектара. Плановая посещаемость, мы планируем, что это не менее 30 тысяч человек, которые уже сейчас, в принципе, туда приезжают, но пока приезжают на голое место, просто посидеть на том месте, где была деревня Салавата. Смысловая линия пространства, здесь говорит само место. Это священная земля, родившая Салавата, но не как воина, да, а именно как сасяна, человека искусства, горячо любившего свою родину и воспевавшего свою землю. Именно на это мы берем такую основу. И функциональное значение по нашему замыслу это вот то, что это музей в природе, это зеленый театр, мемориальный парк, место локальных мероприятий. То есть мы не планируем там создание нагромождения каких-то там искусственных больших сооружений. То есть объектов капстроительства там не будет? Да, нет, не будет там. Там будет только небольшая такая вот площадка. Но музей у нас есть в Малоязе. Да, музей очень хороший у нас есть в Малоязе, который посещается.
входные ворота со стихами Салавата Юлаева и с теми особенностями, когда вот возвращались на родную землю, говорили, что я землю не предавал, сохранял и не забывал. Вот эти такие будут указаны. Воткнутые стрелы в землю, это означает то, что смирение, как бы поклон перед землей и отсутствие, так скажем, злых помыслов, то есть меч не поднятый, а опущенный. Вы когда это делали, с историками советовались? Да, разумеется, мы работали очень плотно с Институтом истории языка и литературы, проводили. Кроме того, нам приходилось очень плотно работать с местным населением, именно как они хотели видеть, потому что для нас Салават Юлаев это не тот, кто там батыр там и прочее, это символ просто народа. Хорошо. Хорошо, здесь разрешите тоже маленький нюанс. Мы, когда проводили там совещание, ездили, конечно, все прошли пешком, там важно, и главе Салаватского района тоже об этом говорили, очень важно уделить внимание именно вот этому маршруту от самой дороги до места, до этой площадки. Потому что там разрушенные деревни, прошу прощения, да, вот эти заборы покошенные, дороги нет. С одной стороны, это благоустройство, а с другой стороны, это обязательно активности должны начинаться уже вот, ну, да, как бы притягивая, потому что к этому месту. В лесу где-то что-то стоит. Основная вообще цель – это создание сакральной зоны, такой глубоким смыслом, и каждый человек, который это поступал оттуда, ушел немного измененный. Марат Фарадович, добрый день. Рустам Хамидович обращает внимание вот на то, что вы должны сделать. Мы в протокол по заседанию попсовета запишем. Прям вы сформулируете перечень мероприятий, сами посмотрите, на нас выходите, активно работайте. Понятно, район сам это не потянет, дороги и так далее. То есть нам надо выискать какие-то средства, чтобы это параллельно шло. Значит, все по Салатере, да? Да. Хорошо. Все. Итак, мы для себя приняли решение, 2 объекта ключевых мы ведем и так далее. Наталья Михайловна, значит, Минкультуры, что я попрошу? Само помещение обладает большими возможностями, большей емкостью для того, чтобы его наполнить. У меня какая просьба? Вы там проведите переговоры. У нас же в запасниках нашего государственного музея республиканского, я думаю, много есть всевозможных артефактов или чего-то такого, там, экспонатов, которым вы могли бы наполнить музей Салавата Юлаева. Поэтому все-таки нам, с одной стороны, нужно наполнять музей Салавата Юлаева. Понятно, нету такого, который приближено к личности Салавата Юлаева, но к истории, культуре народа и культуре, может быть, там Северо-Восток и Салаватского района, наверное, что-то есть. Да, мы все сделаем, Ради Фаридович, понятно. Да, мы такое поручение даем, чтобы параллельно развивался музей Салавата Юлаева, так? Когда вот нам очень важно якорные объекты сразу создавать. Вот если я не ошибаюсь, я вот так могу предположить, вот как только визит-центр в Таратау сделали, люди начали туда заезжать. Правильно, да? Правильно. И вот как только пошла, уже количество людей увеличится. Вот когда появятся вот эти якорные объекты, там и бизнес начнет присматриваться, скажет, а бизнес где? Там, где люди, там, где проходимость. Вот этот Мичлинский музей разрез мы если сделаем, ну так совершенно очевидно. Если человек погулял, там рядом кафешку надо сажать, и так, ну и пошло-поехало, всевозможные там сувениры и так далее. Хорошо, тоже тогда договорились. Продолжайте. Все у вас или что-то? Да, следующий вот крайний объект, наш караван-сарай. Это место выбрано на месте, где сейчас проходит фестивальная площадка Сабантуя, Салават Йене проводится ежегодно. Удобно с точки зрения туризма, потому что здесь заканчивается 99% сплавов по реке Юрюзань. То есть турпоток довольно-таки большой. Наши соседи Челябинской области отчитывают, что зарегистрированных туристов МЧС вот за сезон 60 тысяч. То есть, а сколько незарегистрированных сплавщиков, ну, только остается там гадать. Местность очень удобная, рядом находится федеральная трасса, идущая на город Екатеринбург, река Юрюзань, и как бы место такое, условно скажем, намоленное. Перспективная зона перспективного освоения – это 100 гектар, а под этнографический комплекс у нас примерно задействовано будет 9 гектар. Там же плановая посещаемость будет доходить, мы все-таки с учетом просчитали, возможности до 160 тысяч человек, это учитывая летних туристов. А количество гостей, размещаемых в жилом комплексе, это около 64. Давайте следующий слайд. Функциональная целевая модель – это, конечно, Welcome Center,
как визит-центр, этнопарк народных ремесел. То есть у нас есть довольно-таки большой пул тех людей, которые уже рвутся в бой, которые готовы предоставлять свои услуги. Они уже их оказывают, но вот они пока не сконцентрированы, так скажем, на одном каком-то якорном объекте. Ну, главная событийная площадка геопарка, она уже и сейчас выполняет свои функции. Ну и вот как мы примерно это представляем. Вот, визит-центр, этнопарк, жилая зона и фестивальная зона, повторюсь, которая уже работает, выполняет свои функции. За основу взято, я уже говорил, это фотографии Прокудина-Горского в деревне Ихе, которую он снимал, как он накладывается с исторической точки зрения. Артур Мирович, есть какие-то предложения у нас есть? На самом деле, желающие инвестировать, есть, я с инвестором, крупным инвестором московским ездил, вот, и мы на эту площадку тоже заезжали, то есть они хотят инвестировать вот по предложению Андрея Геннадьевича всю площадь сплава Юрзани, вот сплавную площадь, там три площадки мы посмотрели. Завтра выезжаем в Бурзянский район с ними же. Смотрите, кстати, там вот эта площадка, там что-то из инженерии есть? Газ там далеко? Газ находится примерно 800 метров. Да, до километра. Ну, картовой же здесь идет. Ну, это не столь страшная вещь, в общем-то. Электричество заведено, и асфальтовая дорога тоже проложена. Да, ну, то есть уже, в принципе, может там заниматься. Тогда как мы оформим? Давайте так, мы попросим, соответственно, вас и попросим Госкомтуризм, Артура Мировича попросим. Ваша задача теперь вдохнуть туда жизнь. Вот проект в целом мы так принимаем, да, нам он нравится. Чтобы человек приехал и нашел 1000 развлечений для себя. Из санатория можно возить людей, как всегда же бывает. Да, а там же, если вы говорите, люди приезжают со сплава, они бы пришли со сплава, сложили все, еще денек-два с детьми там остановились в отеле, сходили в баню там и так далее. После сплава как раз самое то, да. А потом потихонечку разъехались. Поэтому поручим вот вам на 3 уже полностью приступить к работе, чтобы, мы бы хотели видеть какие-то результаты, мы следуем. А следующий попсовет проведем там летом, так? К лету. Может, выездной даже, да? Да, может быть, выездной. Летом, соответственно, к тому времени вы нам должны будете доложить о том, что отторговались, начали проектирование по 2 объектам, то там вышли на работу, и, соответственно, на месте нам расскажете, какое решение приняли по точке караван-сарая. Так? Принято. Принимается. Хорошо, тогда, значит, план примерно понятен. Да. Там на следующий, дай бог, если мы будем двигаться вот так, как предполагаем, почему бы и не двигаться? Финансирование есть, это главное. Все есть. Значит, на следующий попсовет надо будет еще пригласить министра транспорта и дорожной инфраструктуры. Почему? Потому что он уже должен наложить, соответственно, все маршруты и посмотреть по дорогам, что у нас происходит. Потому что это тоже имеет важное значение и так далее. Задача же какая? Это то, что было уже. Наша задача создавать новые точки притяжения. Да? Это здорово, это есть, но... Значит, будем констатировать, что эта часть работы у нас неудовлетворительная, насколько я понимаю, если нам нечего отчитаться. Можно, я хочу сказать, объединить усилия, да, наши с инициативными людьми, если они все-таки там есть, да, то мы можем эту взять часть на себя и доработать. Тогда давайте так, Артур Мирович, присоединяйтесь к этому. Выезжайте туда как-нибудь, встречайтесь с инициативными людьми. Что им нужно? Слушайте, целый объем мероприятий. Землю без торгов даем, раз. Все есть. На инфраструктуру возмещаем, 2. Гранты даем, все даем. Сейчас я специально... Гранты даем, 2. Давайте для них там особый режим. Хотя бы 2-3 новых объекта появилось уже хорошо. Построить, да, можем даже построить, если у нас есть арендатор, который точно потом вдохнет туда жизнь. Да? Значит, давайте так. Рустам Хамидович, вы тогда это организуете работу, да? Организую, а на следующий попсовет в повестку ставьте доклад. Все-таки я жду уже, что оживает, что появляется у нас, чтобы у нас что-то там появилось. Ладно, в плане мы не можем, мы, конечно, можем бюджетом все это заливать, но все-таки там должен просыпаться бизнес.